На занятиях в кружке у Александра Кукушкина каждый турист знает, что снаряжение – это то, без чего в походе точно пропадешь. Вначале всегда собираем рюкзак. Забыл самое важное – остался голодным на весь день. Толя говорит, что его рюкзак весит килограммов 5. Я, конечно, не знаю, спорить не буду, но мне кажется, что может быть даже и больше. Но есть ребята, кому сегодня повезло чуть меньше. В кружке все зиждется на основах товарищества. Кто-то несет крупу, кто-то несет казан, кто-то лопату. И в итоге кладь получается довольно весомая. От теории сразу к практике. И хотя экспедиция не на Северный полюс, а до ближайшего озера, прокладывать маршрут на бумаге все равно придется. Заодно и знания по географии проверим. Представьте, что мы с вами очутились в тайге. Выбросили нас с самолета или с вертолета. И для того, чтобы прийти на этот же пункт, нам что нужно сделать? Нарисовать план местности. Родные края приковывают внимание своими красотами, так что помимо географии вспоминаем биологию, а еще детский туризм расширяет кругозор, плюс воспитывает ответственность за себя и за товарища. По легенде, один член команды пошел к водоему, чтобы исследовать местность, но попал в беду. Вот и навык вязания узлов пригодился. Раз, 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 раз. Нифига себе, правда. Секция детского туризма существует при Петровском доме творчества 6 лет. Ежегодное финансирование из бюджета района помогает юным туристам отправляться в походы с комфортом. У нас одна всего лишь группа, педагог-совместитель. Дети принимаются в начале года и занимаются по данной программе 3 года. В принципе, состав практически не изменяется. Девочки есть, но, к сожалению, сегодня их нету. Девочек мало, 2 человека. Александр Кукушкин познакомился с турпоходной романтикой еще в студенчестве. Мужчина окончил педучилище в Тамбове, а вскоре вернулся в родную Красиловку. 30 лет Александр Алексеевич вел уроки физкультуры и ОБЖ для сельских ребятишек. Но вот уже 3 года приходится совмещать и делиться основами выживания в лесу с ребятами из районного центра. И сам что-то новое познаешь, и детям интересно, они с удовольствием, даже костер какой-то разжечь. Некоторые, они пришли с 5 класса, некоторые не могли даже пилу держать, как спичку разжечь и все остальное. А сейчас уже, как вы видели, уже это... Я думаю, они не пропадут в лесу, если отстанут от группы или что-то. И могут работать с компасом. Навыки, полученные в туристической секции, могут проложить ребятам дорогу в МЧС. Однако даже если мальчишки не выберут эту профессию, такие вылазки с друзьями на природу все равно не пройдут бесследно, а оставят теплые воспоминания на всю жизнь. Марина Корякина, Николай Иванов, Анна Мусатова. Область новостей.